Всем привет! Вы на канале «Шить для себя это удобно». Совсем недавно я шила себе вот такой меховой бомбер из остатков меха после переделки маминой шубы. И я решила, что он должен быть со съемным капюшоном. Это будет удобно. Как я его буду строить, обязательно расскажу и покажу. И некоторые нюансы пошива тоже вам покажу. Итак, приступаем к пошиву капюшона. Использовать будем трикотажное полотно и подкладочную ткань стеганую, точно такую же, которую использовали для пошива самого бомбера. Я вам дам чертеж своего капюшона, я его уже построила, вернее пересняла с готового, и все размеры с удовольствием вам расскажу. Деталей будет две: основная и средняя часть капюшона, а также обтачка к капюшону. Значит, для того, чтобы построить капюшон, нужно знать его ширину и высоту. Берем лист бумаги, отступаем все цифры, которые вы видите на экране, по высоте 31, по ширине 24,9 от края. Все линии должны быть перпендикулярные и параллельные. Затем откладываем все расстояния, которые я сейчас называю. Значит, по линии 31 откладываем от точки вверх 4 сантиметра. Затем от правого угла отступаем 12 сантиметров, ставим точку. От угла откладываем 6,5 сантиметров. Опускаемся на 1,5 сантиметра и в сторону на 2 сантиметра. И теперь плавной линией пытаемся соединить и очертить контур капюшона сверху. Через все точки проводим линию до точки 31. Затем откладываем 18 сантиметров и в сторону отступаем на сантиметра полтора где-то и соединяем точку. Получается у нас выточка со стороны среднего шва. Плавной линией соединяем ее уже с точкой 9. Эта длина соответствует длине горловины, и на этом месте мы рисуем произвольную выточку. Ее глубина где-то 1 сантиметр, и она необходима для удобства, чтобы капюшон плавно прилегал. Теперь линию продлеваем, как она идет. И здесь под прямым углом, желательно под прямым углом, откладываем нужные расстояния. Я это делаю произвольно, так как у меня на лице, я думаю, что сантиметров 6. И рисуем произвольную линию, какая вам нравится. Капюшон готов. Обратите внимание на обтачку.
ширина обтачки сантиметра 3-4. Она выкраивается из той же самой ткани, что и основная деталь, и притачивается по краю. А это часть из непосредственно подкладочной стеганой ткани. И теперь выкраиваем среднюю часть капюшона. Я вам расскажу только ее размеры. Значит, она состоит из двух частей, не пополам поделены. Посередине 12 сантиметров, пополам по 6. Затем одна часть 22 сантиметра, другая 25. И сверху и снизу по 9 сантиметров, и эти участки округляем. Вся деталь, ничего сложного. Ее можно было сделать просто со сгибом. Проверяем, чтобы она соответствовала полукругу по средней части капюшона. Ну и дополнительно еще раскраиваем обтачку. Вот сейчас непосредственно я показываю, как нужно проверить длину самой средней части. На этом участке будет проходить шнурок и отделочная строчка. Обязательно все участки на экране я рисую там, где должно быть под 90 градусов, чтобы у вас ничего не перекосило. Эта средняя линия соответствует молнии, а это полузанос. Ширина его где-то 2-2,5 сантиметра. На этом участке вы можете сделать липучку, либо кнопку, либо пуговицу. Все это по вашему желанию. Детали раскроены. Перед вами две детали подкладки, две детали обтачки. Основная деталь, две детали. Обтачка соединяется по внешнему краю с подкладкой. Это я уже рассказываю, как собираются детали. И средняя часть и подкладочная деталь. Все детали нужно соединить в той последовательности, которую я называла. Сначала вверх со средней деталью. И швы можно заутюжить, либо разутюжить по вашему желанию. Вот я все детали заготовила. Перед вами бомбер, пуговицы, на которые будет крепиться капюшон. Пуговицы пришиваются по линии горловины, переда и ростка на контрольных точках, на плечах, по переду, по среднему срезу. Пуговицы пришиваются с обычным способом, желательно на ножки. Крепиться сам капюшон будет на резинку. Резинка, длина ее где-то сантиметров 5, нарезаем полоски и прикрепляем на тех же самых участках, там где пуговицы. Вы должны заранее определиться, где вам удобно. Сначала прикрепляем резиночки, ну а потом будем уже обтачивать основную деталь подкладкой. Так выглядит подкладочная деталь с обтачкой. Все швы соединены, ну и заутюжены. И точно так же выполнена основная деталь. Для того, чтобы
соединить и вывернуть, нужно оставить на вот этом участке отверстие. И потом участок будет зашиваться вручную. Укладываем детали лицо с лицом. И сантиметровым швом обтачиваем по кругу. На участке, в который я сейчас показываю, вот здесь непосредственно, оставляем отверстие. Здесь будет продеваться шнурок. А само отверстие вручную заметывается. Вот шнурок у меня серый, на самом деле по цвету лучше подходит черный. Обтачиваем по кругу, соединяем все контрольные точки и вот на вот этом участке оставляем место для выворачивания. Аналогично с этой стороны, не забываем про участок для шнура. Перед тем, как обтачивать, не забываем пришить резиночки по всем контрольным точкам, и после этого только соединяем лицо с лицом. Это уточнение. Не забываем за участки под шнур. Перекоса не должно быть. Это должно быть все четко и ровно. И советую выпустить немножко подкладку, сантиметр, для того, чтобы подкладка была чуть меньше, чем основная часть. Она позволит немножко втянуть. Вот я уже все обтачала, вывернула через отверстие. Там, где резиночки, можно немножко вручную соединить, чтобы они плотнее сидели на пуговицах. Приутюжила, и вот отверстие показываю вам. А теперь нужно вручную аккуратненько подлезть и заметать эти участки. И дать отделочную строчку на расстоянии у меня 2,5 сантиметра по верху. Нитки черные в цвет, чтобы их было не особо заметно. Капюшон практически готов. Потом соединяем. Ну все, готов мой капюшон. Я его пристегнула на пуговички, надела шнурок и пристегнула к шубке, вернее к бомберу. Практически как пчелка Майя. Вот такая вещь у меня теперь есть. Кому понравилось, ставьте пальчики вверх, нажимайте на колокольчик, и вы первыми узнаете о всех новинках, которые выходят на моем канале. Не бойтесь, шейте, у вас обязательно все получится.